Всем привет! За окном осень только началась, а моя семья уже вся переболела ОРВИ. Прямо в начале сентября. Муж заболел первым, пришел домой вечером, у него появилась слабость, озноб, и мы сразу начали давать противовирусные, потому что ситуация сейчас такая, что как бы моргать нельзя с простудой и затягивать. Но вот эта простуда оказалась такая, что на 5 дней она не поддавалась лечению. То есть был кашель, болело горло, озноб, слабость, потливость, заложила нос, голова тяжелая. И мужу приходилось в таком состоянии отвечать на звонки, то есть он не может полностью уйти на больничный. Ему приходилось разговаривать по телефону, принимать решения, отвечать на звонки, причем очень тяжело, потому что, во-первых, горло болит, во-вторых, кашель мучает, в-третьих, голова тяжелая, и даже пару раз ему приходилось садиться за руль, выезжать там по каким-то вопросам, и он пил жаропонижающее, трафлю пил, чтобы как-то убрать симптомы. И обычно вот в моей семье, после того, как мы ОРВИ лечим, мы потом еще восстанавливаем здоровье, потому что приходят побочные от медикаментов, которые мы пьем. А в этот раз также случилось. На 5-й день приема препаратов пошла побочка от них. То есть муж принимал от кашля противокашлевое, уже антибиотик начал пить, принимал жаропонижающее и противовирусные 4 препарата он пил, и пошла побочка на 5-й день. И почему-то симптомы не проходили, то есть был тяжелый кашель, который мучил его и днем, и ночью. Почему-то не проходила слабость, то есть и он вообще на 5-й день он ослаб, когда пошла побочка, и слег. И я поняла, что нужно менять тактику, менять лечение, или уже что-то новое вводить, или уже вызывать скорую. И я срочно уже обратилась к девушке, чей отзыв читала о том, что она диагностированный ковид, подтвержденный лабораторно, лечила БАДами, одними БАДами. Я обратилась, узнала название этих препаратов, узнала, где можно приобрести у нас в Екатеринбурге. Сбегала уже за ними, сразу же начала мужу вечером давать. Это уже 5-й день, да, вот этой вот ОРВИшной простуды был. И через сутки приема вот этих БАДов муж мне сказал, что ему стало легче. И что мне очень понравилось, даже со стороны стало заметно, что кашель стал слабее, то есть он уже перестал так мучить, уже даже кашлять не больно было, муж просто покашливал. Это после суток приема БАДов, которые я вот решила попробовать ввести для лечения. На вторые сутки кашель прошел совсем. Общее самочувствие стало лучше, то есть появились силы, муж стал бодрым, веселым, как обычно, энергичным. Остался только насморк, его также долечивали уже БАДами. И причем пищеварение, то есть вся побочка восстановилась на этих БАДах, то есть мне не пришлось дополнительно покупать что-то для восстановления. И следующий заболела свекровь, у нее также началась ломота, из носа потекло, начался кашель. Сразу я ей не решилась предложить эти БАДы. Но через пару дней я уже слышала, что она всю ночь кашляет и днем кашляет, то есть она ночью не спит, а ее кашель мучает по ночам. И я решилась предложить препарат противовоспалительный Кардицепс, полностью растительного происхождения, компании Тиньше. Это как раз то же, что я давала мужу, предложила ей. Она согласилась, пропила сутки и тоже мне сказала: Лена, у меня с кашлем намного лучше, он меня больше по ночам не мучает. И действительно, я тоже стала, со стороны слышно, что кашель стал легче, он не такой
не такой тяжелый кашель. То есть это сутки она пропила. Она пропила вторые сутки, и ее устроил результат. Кашля практически не стало. К тому же у свекрови такая позиция, что она лекарства не пьет. Я уже не стала настаивать и объяснять, что это полностью растительного происхождения препарат, у него нет побочных эффектов, и можно долечиться, не переживая, да, за то, что будут развиваться какие-то побочные. Следующей заболела младшая дочь. И с первых дней я ей стала давать вот эти два препарата. Хитозан, который является антиоксидантом, то есть он выводит все токсины, которые при вирусных заболеваниях у нас появляются, которые дают ломоту, слабость, тошноту. И это хитозан и тот самый кардицепс, который является противовоспалительным, и как раз он от кашля помогает. Итак, лечение кашля на БАДах компании Киньши, препарат хитозан и кардицепс занял у моего мужа и моей свекрови 2 суток. Тяжелый кашель за этот период прошел. В течение 7 дней еще долечивали насморк, принимая кардицепс. И когда уже заболела я тоже сразу начала принимать хитозан и кардицепс. Вирусное состояние у меня было, ломота была, но она не сильная. 3 дня продолжалось. То есть это не так, что я прямо ходить не могла. То есть я ощущала ломоту, жжение в груди. Кашель у меня был примерно полдня. Больше было вот жжение в груди, то есть кашель не развивался. И я поняла, что эффект мне очень нравится, при всем при том, что нет побочных никаких эффектов. С кашлем кардицепс отлично справился. Я понимаю, что мне эти препараты нужны на зиму, чтобы начинать их принимать с первых дней симптомов простудных. И то, что они очень экологичны для здоровья и помогают восстанавливаться без побочных эффектов, это для меня очень важно. И если для вас это также имеет значение, эта характеристика, то можно писать в комментариях, задавать, узнаем, где, как приобрести продукцию в вашем городе, или ВКонтакте, или в Инстаграм, в Директ писать. В общем, пишите, если заинтересовались таким вот экологичным продуктом. Надеюсь, была полезная.